Да, кто-то забыл плавки. Ну, а кто это, тетя Федь? Как он называется? Богомол. Богомол? Да, еще ближе подойти. Крючок называется богомол. Красавчик. 4 секунды, он на камеру будет позировать. Посмотри, смотри. Ля-ля-ля, он еще это, глазами, у него глаза Смотри, такие смотри. большие. Да не надо, Тимофей. Ближе, ближе еще подойди. Совсем ближе. Тимофей. Совсем ближе подойди. А теперь вот так сделай, да. Да подожди. Ой, подожди. С этой стороны здесь снимай. Вот так. О, С вот. этой стороны Ля-ля. снимай. Разворачивайся. Красавчик. Еще разворачивайся. Так, профиль. Анфас. Ля, какие у него глаза. Сюда. Ай, я не могу, Тимофей, Не трогай телефон, держи. убери его.